Доброго вечора, шановні друзі. Вечірня Одеса на ваших телеекранах працює студія Одеського обласного телебачення. З вами, як завжди, у четвер. Журналісти Реднобажко. Сьогодні, як завжди, наша творча група підготувала для вас цікаві теми. В першій частині нашої програми ви познайомитесь з представниками Одеського обласного центру. Зайнятості вони будуть говорити про зміни у законодавстві стосовно працевлаштування іноземців. Потім ви почуєте надзвичайно цікавий кліп. Я побачила його, чула вживу на наживо тріо. Новий час це співають священники Української греко-католицької церкви. А також ви познайомитесь з учасниками форум театру. Ми будемо говорити про проект миробудування. Про що це трошки пізніше? Отже, вітаю у студії Галину Бородатюк, заступника директора Одеського обласного центру зайнятості. Доброго дня, пані Галине, і колегу Тетяну Жир. Вона начальник відділу з питань посередництва у сфері зайнятості Одеського обласного центру зайнятості. Доброго дня. Ну що ж, зміни є, але е, коли вони е, саме їх впровадили і чому ви вважаєте за потрібне, пане Галине, приділити саме в нашій програмі їм увагу? Um... Я очень благодарна Одесской филии Суспильного Мовления, что нас запросили, что нас пригласили на этот эфир для того, чтобы мы рассказали, потому что вопросов, которые касаются трудоустройства иностранцев, настолько много, настолько они разнообразны и столько много непонятного было работодателям, это в основном касается, конечно, работодателей, которые хотят легализовать труд иностранцев, что Естественно, нужно вот такой вот солидной площадкой воспользоваться для того, чтобы рассказать. Мы очень большое значение уделяем информированию граждан обо всех направлениях работы службы. И я хочу сказать, что разрешительная система на работу иностранцев в государстве, в каждом государстве, имеет очень большое, огромное просто значение. Потому что призвана эта разрешительная система защищать рынок труда для своих собственных украинских в нашей стране граждан. И этот закон был принят вот он как раз в русле, он идет в тренде, так сказать, наших реформ, нашего социально-экономического состояния нашей страны, когда мы очень активными, большими, так сказать, шагами движемся в направлении либерализации, в том числе и на рынке труда. Ну и световые тенденции миграции населения, да, с Украины в Украину, стосовно э, привабливости рынку працы. Совершенно верно. И, конечно, на рынке труда э, и одесской области и Украины в целом не хватает каких-то специалистов, и этих специалистов вот эту нишу могут занять иностранцы. И нужно облегчить доступ э, иностранцам на рынок труда, и работодателям облегчить э, их, так сказать, заботы и их э, желание э, легализовать, легализовать своих, своих, своих иностранных прав. работников. Это очень здорово вообще для экономики, потому что э, здесь идет, э, когда легализованный работник, будь то наш или иностранец, это э, уплата налогов, подоходного налога, это сплата единого социального взноса. В общем, это очень это целый комплекс очень хороших и полезных, так сказать, изменений в нашей э, системе труда. И страховой стаж для, само для самого для иностранца, иностранца, да. И что я хочу сказать. Вот эти изменения, которые произошли, не настолько кардинальны, что, конечно, о них нужно говорить, и о них нужно, нужно довести, вот эти изменения до работодателей, чтобы они знали. Потому что многие, кто использует труд иностранцев, они, в общем, знают, а кто этого еще не сделал, у кого работает иностранец, я хочу просто их призвать к тому, что ситуация настолько упростилась, что, наверное, стоит попробовать легализовать труд своего иностранца и не попадать под какие-то штрафные санкции проверяющих организаций. Я хочу сказать, что со вчерашнего дня, дня, с 27 сентября 2017 года, вступили в силу, вступил в силу закон. Он называется, я его назову, может быть, кто-то захочет найти в интернете, «Закон Украины про внесение змін до деяких законодательных актов Украины про щодо усунення барьеров для залучения наземных инвестиций». Вот так вот он называется, и наземные инвестиции мы ожидаем, мы ждем, и мы, конечно, хотим чтобы социальная, экономическая обстановка у нас улучшалась, и, видимо, этот закон поможет это сделать. И действительно, смены, изменения кардинальные. Очень многие документы, которые нужны были и были необходимы для того, чтобы получить разрешение на работу иностранцев, а Одесская областная служба занятости, именно тот орган, который выдает эти разрешения, который принимает решения и по Одесской области, все обращаются, так сказать, в областной центр занятости, мы, в общем, рады этому, с одной стороны, потому что вот это обилие довидок, каких-то документов, которые были совершенно необходимы, которые был, должны, четко были описаны в старом порядке, сейчас необходимости в том, что, чтобы подавать их, отпало. И Татьяна Константиновна расскажет, может быть, более подробно о всех, э, так сказать, направлениях, потому что можно получить разрешение на трудоустройство иностранца, можно продолжить это разрешение, можно Иван, внести изменения. Это спрощение, да? Спрощение. Це... Но Добрый и главное еще то, что это спрощение, и главное еще то, что э, до, до вчерашнего дня э, разрешение имели право получить только юридические особы предприниматели, которые зарегистрировали, зарегистрированы были как юридичная особа. А сейчас физично особа-предприемец, ФОП, так называемый, он тоже может обратиться и получить такое разрешение. То есть, а, а вот эта проблема как раз, вот, вот этот вопрос, он решает многие проблемы, вот именно с трудоустройством, с легализацией труда. Потому что, вы понимаете прекрасно, что Укра... Одесса это очень, одесский регион это очень многонациональный регион и очень много людей сюда приезжают и мы эту тенденцию отслеживаем. Есть люди, которые ищут работу за границей, а есть, которые ищут ее у нас. И мы, конечно, должны создать условия, и государство создает вот внесением изменений в этот закон эти условия для того, чтобы упростить эту ситуацию в нашей стране. И Но, мы знаете, готовы... Образово, взагалле. Когда человек работает, он желает, да? И она желает легализоваться, а он как-то нелегально работает, и в каждую минуту может да, какие-то... Криминальному кодексе были певные статьи, которые можно было бы до нее застосовывать, и это, естественно, конечно, человек лучше чувствовать себя абсолютно, да, абсолютно легально на вот этой территории. Я думаю, что это снимает многие вот напряжение просто снимает от того, что ты нелегал или ты легально работаешь. Ну и кроме того, конечно, это пополнение бюджета всех, так сказать, уровней. Это и налоги, я повторяю, и ЕСВ. Это, в общем-то, нужно, полезно, и, конечно, мы очень рады будем помочь всем работодателям, которые изъявят желание для того, чтобы мы готовы давать информацию об изменениях и на сайте на нашем есть Одесской областной службы занятости эти изменения, и, конечно, обращаться можно к нам, то есть мы призываем всех, чтобы ознакомиться с этим законом и посмотреть, может быть, уже настало то время, когда нужно легализовать своего иностранца и не бояться каких-то... Не бояться перевирок. Да, перевирок. А, во-первых, вообще, какая статистика, где наиболее працевлаштованно, нелегально, ну, до 27-го, уже вересня, иноземцы в каких галузях? промысловости чи или чи в каких-то Ә... дело все в том что как раз такой статистики нет mm -hmm. есть только статистика где они процелаштованы где не процеовлаштованы это никто не знает и, и видимо, такая работа дав да цифры реально mm -hmm. если сейчас Картина. поступит много заявлений для того чтобы э, легализовать труд иностранцев значит где то до этого времени они работали нелегально и мы ожидаем в общем то наплыва конечно заинтересованных работодателей которые захотят легализовать иностранцев mm -hmm. и <соспорядок> особ без э, гражданства Может быть ось э, две особы Український підприємець і іноземець, так і вони бажають співпрацювати, укласти якийсь е, якусь угоду да стосовно роботи в подальшому. Е, хто до вас повинен звернутися? Іноземець для того, щоб отримати довідки, чи роботодавець, пані ісключне. Да. Для того чтобы получить разрешение на работу иностранного гражданина, работодатель должен обратиться в областной центр занятости с определенным перечнем документов. И вот, как уже было сказано, этот перечень документов существенно упрощен. Если ранее нужно было подавать документы про образование, которые должны быть апостилизированы, легализированы, то есть это определенные процедуры, которые требовали время выезда за границу на родину, чтобы это все оформить, медицинские документы требовались о состоянии здоровья иностранца, справка о несудимости. Сейчас этих документов нет. Сейчас подается заявление. Хочу обратить внимание работодателю, что форма заявления изменена. Новая форма размещена на сайте Одесского областного центра занятости, где ее можно распечатать, заполнить. И а у вас в центре можно раздражать? Можно прийти mm -hmm. в Одесский областной центр занятости, также мы можем дать и от руки заполнить это, это заявление. Если ранее работодатель подавал все документы с описью соответствующие, то сейчас областной центр занятости при приеме документов уже самостоятельно заполняет эту опись. Также много информации, которую раньше подавал работодатель, в том числе учредительные документы, сейчас центр занятости сам с помощью информационных технологий получает эту информацию, анализирует ее, то есть это тоже как бы уже не проблема работодателя, это облегчает его труд по сбору документов. Также подается копия паспорта иностранца, заверенная и переведена нотариально, и подается проект трудового контракта. Это новое, хочу обратить внимание работодатели. Если ранее подавался уже подписанный контракт, то сейчас подается проект. <coughs> контракта трудового с а что это за проект? Вы его перепроверяете, что самое? Да, контракт должен соответствовать закону о занятости требованиям, должен соответствовать кодексу законов о труде Украины. Чтобы там были обеспечены права. Так, обязательно права, противника. права, обязательно его обязанности, обязанности работодателя, создать условия для работы иностранного работника, выплачивать ему зарплату, отпуск обязательно не менее 24 дней, выходные, рабочее время, расписание. І ну й условия дополнительные там по розриву контракта по його срокам действия. якщо іноземець і на замість бажає працювати сам на себе і да, зареєструватися як ФОП фізична особа підприємець, що йому для цього потрібно? Если иностранец регистрируется сам как физическое лицо предприниматель, он осуществляет предпринимательскую деятельность. Получать разрешение в службе занятости в таком случае ему не нужно. Но если он физическое лицо предприниматель, планирует взять на работу себе наемного работника иностранца, то перед тем, как его принять на работу, заключить с ним трудовой контракт, нужно сначала обратиться в областной центр занятости с документами, подать документы, получить разрешение на работу иностранца и после этого заключать Трудовий договор, і це буде легальна робота іностранця. Ви знаєте, у мене таке питання до вас, якщо ви сказали, що вже спрощена система, і там і у нас не перевіряємо ми кримінальне минуле, ну не дай Боже, кримінальне минуле іноземця, який бажає працювати і проживати на території Одеської області чи в Україні. Я згадую таку цікавий випадок з нашим екс головою Одеської обласної державної адміністрації паном Саакашвілі. Що про його кримінальне так зване минуле не було відомо, і потім якісь були такі проблеми. Сьогодні, чи може все ж таки треба знати про минуле громадянина, який буде проживати разом з нами? Ну я так, так Бог знає, кого до нас хто да. до нас завітає. Ну, Стосовно сьогодні, в, зранку я чула новини, затримали двох іноземних громадян, які Грабили просто на улице людей и с таким, такая та, та у, них, у них была работа. Ну, видимо, закон, который принят и который вступил в силу вчера, он как раз призван к тому, чтобы облегчить путь, так сказать, на работу. И если по до вчерашнего дня справка из справка внутренних дел, управления внутренних дел о том, что у человека нет судимости, была обязательной, то сейчас она не обязательна. Ну, я думаю, что законодатели и Верховная Рада, наверное, понимают, почему она это делает и почему принято именно такое решение. Видимо, важнее сейчас развивать экономическую деятельность, чем вспоминать... И легализовать. Да, всех. и легализовать всех, чем вспоминать какое-то... Тем более, что я вам хочу сказать, та справка, которая была, она тоже была, может быть, она, потому от нее и отказались, справку предоставляли нам, допустим, сегодня по состоянию на 1 августа, к примеру. И после 1 августа человек мог и совершить какое-то правонарушение, да, но мы тоже формальное, Да, формально, да и она была вот, в этом смысле она была, возможно, поэтому от нее и отказались. Но я думаю, что это уже вопрос будет не службы занятости, а правоохранительных органов. И, и если человек уже работает и и работодатель это, конечно, касается, зачем же ему брать, пусть он поинтересуется э, прошлым своего работника. Звучно. Инвестиции звучно потребны э, и господарству и Взагалі тут в бізнесу. Я думаю, що сьогодні, звичайно, одеська область дуже приваблива для торгівлі, так, для таких потужно порт працює, і Чорноморський, і місто Южне. Але все ж таки сьогодні така теж міграція населення чи не буде для нас? Людина приїде сюди. Побачить, що тут відбувається, але вона ми знали, що знаємо, що і банки зда закривалися, так збанкрутували. Чи буде вона у нас ще законодавство стосовно фінансової діяльності? Чи будуть сюди заходити великі інвестиції, на ваш погляд? Ну може, якесь бачення, майбутньому, чи все ж таки з невеличкими такі пробні проекти будуть започатковані. Ну, у нас как бы есть информация о том, какие инвестиции, и мы ожидали, конечно, ну, я имею в виду экономику области, одесская ожидала, может быть, гораздо больших инвестиций, они сейчас ну, не так активно, иностранные, так сказать, инвесторы развивают здесь, но, тем не менее, это есть, и пусть это будет первый ручеек, может быть, это будет более широко, и, конечно, торговля, это, это все... Это такая преимущественная наша сфера деятельности э, иностранных э, предприятий. Э, Одесская область интересна, для них привлекательна, но я хочу сказать, что мы немножко... Наши работники немножко проигрывают в сравнении с иностранцами, потому что почему вообще такая проблема возникла? Наши э, не владеют э, иногда в достаточной степени английским языком, который сейчас нужен. Не, не, не знают э, языков других стран. Мы большую деятельность, так сказать, я вижу просто по вот этим дозволам ведем с Турции. И необходимо а с знание, тур... да. и необходимо знание э, турецкого языка. И, конечно, у наших даже очень квалифицированных работников, нет самого главного, возможно, они, может быть, экономисты, может быть, они и менеджеры хорошие, но они не знают языка. Поэтому я вот призываю для того, чтобы мы заняли свое достойное место на рынке труда и, может быть, учить языки более широко образовываться, заниматься самообразованием, и, возможно, тогда мы будем, мы будем интересны для иностранного инвестора, наши работники будут более интересны. Звичайно. В годы был, минулый год был проголошен президент Украины, как год да, рік английской мовы, там, это я сегодня почула, это год японской мовы, але еще вы ви... Дуже слушно зауважили, що якщо ти володієш декілька мовами, звичайно, а це на, на це наполягають і це розвивають, і навіть закладено в законі е, про освіту, який підписав президент України е, днями, то ми думаємо, що будуть якось змін, да певні зміни відбуватися і розуміння того, що бізнес побудований на відкритості, на легальності, на е, повазі. Е, і прав і обов'язків як працівника, так і роботодавця. А там якось будемо інвестиції сюди, прийдуть до Одеської області і будемо розвивати наше господарство. Я дякую Галині Бородатюк, заступник директора Одеського обласного центру зайнятості, за те, що ви підняли таку і висвітлили дуже важливу тему зміни у законодавстві стосовно працевлаштування іноземців. І вас підтримала ваша колега Тетяна Жир, начальник відділу з питань посередництва у сфері зайнятості Одеського обласного центру. Зайнятості я дякую, і що ми чекаємо на вас ще з цікавими новинами та питаннями і обговоренням проблем. Дякую, спасибо, ми продовжимо нашу програму. вечірня Одеса триває. Наш прямий ефір для вас, шановні друзі, але.